Всем привет, друзья! Сегодня у нас будет видео поездки за посылками. А следующее видео у нас будет с распаковкой. Ну что, давайте, друзья, поехали! Здравствуйте. Ой, я телефон не забыл. Ой, так, Яндекс.Маркет. Так, вот, получить. Блин, повернуть никак. То у меня здесь разбито. По последним 4 цифрам заказа. 64,89.
Там еще код получения. Что? Код получения там еще 5 цифр. А, код получения сейчас. 966-50. Так, у меня вроде бы еще... Да, второй заказ. 3476. Сейчас. Код получения надо, что ли? Нет. Не надо, да? Угу. Один раз сказали, и достаточно. Угу. А тут нужно? Ну да, если можно. Угу. Спасибо большое. Пожалуйста. Ну, До свидания. Ой.
это пиковое там не отправила. 22 470. Угу. Угу. Спасибо.